Сегодня Украина отмечает День Соборности. В 1919 году на Софийской площади в Киеве был провозглашен акт Злуки. Впервые в истории украинцы на Востоке и Западе смогли объединиться в новое государство. Жители Галиции, Буковины, Закарпатия и Наднепрянской Украины стали называться единым народом. Правда, объединение оказалось символическим. Из-за разногласий в руководстве и оккупации части земель большевиками и поляками уже к концу года Украина перестала существовать в том виде. Об историческом событии и его значении для нашей страны Руслан Ермолюк. Молодые люди берутся за руки на мосту через Днепр, символично соединяя правобережную часть с левобережной. Об этом мечтала не одно поколение украинцев, живущих на востоке и западе. Перша в історії відбулося єднання всіх етнічних територій України, усього українського народу західноукраїнського і великої України. Україну составили школьники Сімферопольської гімназії болі 8 сотень дітей вистроїлись на стадіоні, образував огромні букви. Ну щось хотілось таке для дітей радісне дозволити їм багато день же свободи. Ми сказали, хочете розмальовуйтесь, як хочете, одягайтеся. Ну символіка українська. На железнодорожній станції Фаста в тупіці одиноко стоїть старий вагон. Іменно в такому штабному вагоні Петлюри в 1918 дев'ятсот году на узлової станції встретілись представники української і западноукраїнської народних республік. Підписали переступний акт злоку двох держав. Коли ще бої там продовжувалися в Києві і за Київ під хвасту у Фастові під Києвом, було підписано цей акт. Тоді не було роздумів розкачуватися, підписувати чи не підписувати. Народ бажав цього, щоб Україна була об'єднана, лівий берег Дніпра були під однією державою. По договору западноукраїнська народна республіка соглашалась в кратчайші сроки. Веті в состав УНР на правах автономії. Пасіднім регіоном із'явившим желання примкнути к Великій Україні стала Венгерська Закарпаття. Його печатка це дідова печатка. Він був газда. Василий Степанович Волощук показывает фамильную печать своего деда. 21 января 2019 года на Всенародном съезде в Хусте Иван Волощук призвал всех депутатов проголосовать за вступление в Великую Украину. Это не Если бы Заход был отдельно, но чтобы нас взяли Чехи, то дни. А так нам добре из Украины и так. Там люди и тут люди. Этого не можно пробить. Да, с 22 января 2019 года тоже шел снег. С 9 утра во всех церквях отправлялся молебен. А торжественная церемония провозглашения акта злуки началась в полдень. В нем были ну, абсолютно блескучие слова. Гордо заявлялось про то, что ныне и навеки объединяются в единое целое две гилки украинского народа. В новообразованную республику вливались Галичина, Буковина, Закарпатия и Наднепрянская Украина. Но на самом деле в это время часть губерний контролировали большевики на востоке и поляки на западе. Ареалы, где поширювалася влада директории, были не такими значными и постоянно уменьшались в 1919 году. Вот так могла выглядеть территория Украины, если бы тогда удалось отстоять государственность. Граница, нанесенная в 18 году, охватывала земли Перемышля, Кубани и Курска. Эта карта долго хранилась в архивах Львовского музея и чудом уцелела во времена Советского Союза. На ней визначены кордоны и территория расселения украинцев, именно на 1918 год. В 1919 году Великая Украина состоялась только на бумаге и всего лишь на несколько месяцев. УНР снабжала ЗУНР продуктами, а та, в свою очередь, делилась нефтью. Из-за разногласий в руководстве национально-патриотических сил новому государству так и не удалось сообща выступить единым фронтом против интервентов. Ведь большинство во главе с было за союз с большевиками против Антанты. А сторонники Петлюры выступали против большевиков, предлагая установить военную диктатуру. Це було поєднання трохи непоєднаних речей, тому що уряд один і уряд другий місцевий був дуже схожі. Якщо уряд український, київський був дуже пролівий, майже пробільшовицький, ну Петлюра був більш про лівий, Венеченко був майже пробільшовецький, то для Галичан це було занадто екстремально. Под натиском большевиков в апреле 19 года Симон Петлюра пошел на сговор с Польшей и отдал Галицию и Западную Волынь полякам, получив взамен военную поддержку. В том же году территорию Украины поделили поляки, румыны, венгры и большевики. А уже в декабре 19 года акт соборности денонсировал президент Зунр. А руководство директории вынуждено было эмигрировать за границу. Руслан Ермолюк, Марина Коваль, София Горденко. Подробности недели. Телеканал Интер.